опасное. Попрыгуни и стрекоза обалдели глаза. Целый лето только прыгал, водка жрал, ногами дрыгал и работать не хотел, потому и не вспотел. А мураш за ушкладом был, юрта он в мешках носил, чай, урю, кишмиш, хурма готовлялся на зиму. А стрекоз над ним смеял, фотка жрал, ногой болтал. «Ты смеешься почему?» — говорит мураш ему. «Скоро с неба вода летит, где потом твоя сидит?» Стрекоза ха-ха запел, удар послал и улетел. «Скоро с неба вода пошел, стрекоза к мураш пришел. Вах, салам, мороз в степе, ты пусти меня к себе, а пока на двор хана, буду я тебе жена». А мураш анашкой пых, твоя думал я кутых, залепешка спать с тобой, думаешь такой тупой? Целое лето только прыгал, жрал арак, ногами дрыгал, не здоровался со мной, хер отсюда, песни пой. В этой басен правда есть, если хочешь вкусно есть, летом надо работать, а зимой нога болтать. О, как!